Фабрика биокаминов производит большую линейку топливных блоков и биокаминов. Сегодня наша речь пойдет о топливном блоке 900S. Здравствуйте, дорогие друзья! Топливный блок 900S предназначен для встраивания в ниши. Также он является составной частью наших встроенных биокаминов. 900 – это длина биокамина. S – это индекс, означающий small. Small – это не означает, что этот топливный блок маленький. Это просто он уменьшенных размеров относительно своего собрата топливного блока 900M. И еще немного о габаритах этого топливного блока. Глубина верхней лицевой панели составляет 105 мм. Его высота 69 мм. Длина этого топливного блока 900 мм. Мы используем для заправки топливных блоков и биокаминов наше фирменное биотопливо Luxfire. За все время, кстати, его производства не было к нам ни одной рекламации. Давайте попробуем заправить наш топливный блок биотопливом и посмотрим, как будет гореть биокамин после заправки. При заправке топливного блока не стоит торопиться. Потихоньку заливать топливный блок биотопливом, чтобы топливо равномерно растекалось, не допускать никаких капелек на внешней лицевой панели. Вот, кстати, капелька на лицевом блоке. Протираем ее ватным диском. Это, кстати, очень удобное приспособление для протирки. И пробуем зажигать топливный блок. Раз, два, три. Поехали. Еще одно дополнение, как мера безопасности. Рядом во время розжига топливного блока не должно находиться открытых, легко воспламеняющихся жидкостей и легко воспламеняющихся предметов. Давайте подождем минут 10-15, когда биокамин наберет полную силу, его языки пламени поднимутся на 15-20 сантиметров. Ну вот, топливный блок поработал уже 10-15 минут, и вы видите, языки пламени поднимаются уже гораздо выше, и цвет огня приобретает красные оттенки. Давайте попробуем его затушить. Кстати, в этом топливном блоке располагается накладной пламя-гаситель. Топливный блок потушен. Что называется, праздник закончился, но в любой момент мы можем вновь разжечь. Открываем пламя-гаситель, подносим зажигалку, вуаля, топливный блок работает. Огонь доставляет радость всем домочадцам в квартире. Емкость топливного блока 900S составляет 2,5 литра. И он работает свыше 3,5 часов. Его отличие от топливного блока с индексом M в том, что он меньшей мощности, так как в топливном блоке с индексом M языки пламени гораздо выше. Вот представленный сегодня биокамин, топливный блок 900S мне очень нравится тем, что он достаточно большой по длине, применяется в комнатах с площадью от 18 квадратных метров и по цене дешевле, чем топливный блок с индексом M, и в то же время своей длиной, высотой огня ничем в принципе не уступает своему старшему собрату. Все топливные блоки, производимые нашей компанией, фабрикой Luxfire, имеют двойную степень защиты. Во-первых, если вы видите, это специальный термокожух. Вот работает уже биокамин порядка 20 минут. И видите, я руками держу, достаточно там, температура порядка, наверное, 60 градусов. Руками я держу, и этот термокожух удерживает, во-первых, от протечек топлива, а во-вторых, создает такой термический эффект поглощения тепла. И внутри топливный блок сварен лазером. То есть лицевая панель топливного блока 100% герметична. Несколько слов об элементарных правилах безопасности. Во-первых, нельзя заливать биотопливо в горящий камин. Это очевидно. Второе. После того, как биокамин потушен и закончилось топливо в топливном блоке, следующую заливку биотоплива можно сделать после того, как биокамин остынет, минут через 20-30. Вблизи топливного блока
не должно располагаться никаких легко воспламеняющихся предметов и веществ. Более подробные характеристики и более полные правила безопасности можно посмотреть на сайте luxfire.ru. Когда стоишь рядом с биокамином, хочется всегда, чтобы он работал, горел. Давайте и мы с вами это сделаем. Как говорится, на огонь и воду можно смотреть вечно. Я думаю, что сегодняшний разговор об этом топливном блоке дал вам ответы на простые вопросы. Я желаю вам дома счастья и уюта, тепла. Всего доброго вам. До скорых встреч.